Микитенко, да, да? да? Евгений Васильевич. Угу. Так, есть. Образование у вас высшее, насколько я помню, да? да? Специальность экономическая кибернетика. Ну, где работаете это? сейчас? Антисекуром. Кем работаете? Инженер. Еще где работали? Да, работал есть опыт немного службы управление труда и защиты, пенсионный фонд. Евгений Алексеевич, коротко что-нибудь можете сказать, что вас побудило участвовать в конкурсе, Значит, Евгений Васильевич, я это его знаю, вы у нас активно занимаетесь деятельностью СББ. По-моему, один из лучших домов по СББ вы там работаете, да, но тем не менее вы решили участвовать в конкурсе на руководителя коммунального предприятия ритуальной службы. Так, вы да, можете пояснить, что побудило вас все-таки? Ну, побудило возможность изменить что-то в лучшую сторону. А что у вас есть. не устраивает как потребитель? Ну, я извини, как ну, а, наверное, как жителя города. Ну, подав документы и получив информацию о финансовом состоянии предприятия, то есть проанализировал ее, ну, понятно, что предприятие находится не в лучшем состоянии, то есть мало того, что оно не погашает ту задолженность, которая есть на сегодняшний день, а наоборот наращивает коллектив хочет работать. Я так понимаю, что в связи с неправильным менеджментом на данном предприятии, предприятие не может нормально развиваться. В принципе, само коммунальное предприятие, оно уникально тем, что земля принадлежит, ну, кладбище, она принадлежит громаде, то есть и распоряжается этой землей коммунальное предприятие. То есть надо полностью пользоваться данной, данной сильной стороной предприятия, то есть строить свои взаимоотношения. Как Вы предполагаете изменить менеджмент для того, чтобы повысить эффективность работы предприятия? С точки зрения, я так понял, у Вас есть вопросы к финансовым показателям деятельности этого предприятия. Как Вы предполагаете изменить менеджмент? Ну, я так понимаю, что на сегодняшний день есть утвержденный перечень услуг на предприятии, которые действуют, но из этого перечня он состоит из 14 пунктов, из него выполняется всего лишь два на сегодняшний день, то есть предприятие в полной мере не может предоставить тот, тот весь не перечень, а который утвержден, то есть он предприятие работает не в полную силу, то есть если вернуться к этому перечню и задаться вопросом, что чтобы выйти в предприятие в плюса, то есть чтобы оно было рентабельным, то есть надо работать не на бумаге, а реально выполнять этот весь утвержденный перечень услуг. Ну а работать на, в, в казну предприятия, надо работать в казну предприятия, чтобы э, деньги поступали потом в местный бюджет. То есть ну, так как предприятие коммунальное, оно 100% платит э, все налоги э, в, в бюджет. Поэтому, а вам известны субъекты, которые там шли от деятельность, кроме коммунальных предприятия и службы? Ну, проводив анализ предприятия, да, мы изучали этот рынок услуг, есть у нас частные предприниматели, которые работают в сфере данной. Но мы же все прекрасно понимаем, что на сегодняшний день. Частному предпринимателю интересно, это вид деятельности, он работает на этом рынке. Завтра он может закрыться, и все равно кому-то эти услуги нужно оказывать. Во-первых, коммунальное предприятие является регулятором ценообразования на данном рынке. То есть местная власть устанавливает тариф, и предприятие коммунальное не может уйти в сторону от выполнения данного решения тогда когда частные предприниматели могут э, как бы уходить э, Дмитрий, от выполнения. Дмитрий, конкретно какие действия вы собираетесь предпринимать с точки зрения менеджмента для улучшения работы этого предприятия? Можете озвучить основные какие-нибудь? Ну, во-первых, это качественное оказание услуг. На сегодняшний день, я так понимаю, в средствах массовой информации неоднократно возникали вопросы и претензии по качеству услуг. То есть это нужно. Ну, перв... А, перв... а вы знаете размеры ямы все-таки <связывающие> <связывающие> Ну, есть у меня нормативные документы, которые регламентируют. Все-таки ямы. Ну, здесь написано, что в зависимости от э, специфики грунта, там, то не меньше, чем метр пятьдесят от э, крышки. А длина, ширина, знаете? Да, там все, все это... Вы знаете, нет? Метр и, и, и два, насколько я знаю. А еще вопрос, а каким основным нормативным документом регламентируется эта деятельность? Да, конечно, я их как бы на на памятни заучивал, но э, е, есть закон Украины про похование, пропах про, про, про похование про правоохраненного а... Да, Порядок порядок утримання кладович та, та, інших місць поховання. Начинайте, да-да-да, да. Есть и другие нормативные документы, что касается правил использования крематориями. Ну, я так понимаю, этот вопрос сейчас не актуален у нас в городе, потому что, ну, исходя из анализа рынка по Украине, то всего лишь пять процентов от всего количества похорон было, ну, были кремированы. То есть все-таки, ну, я так понимаю, этот вопрос сейчас не актуален. Поэтому, ну, как бы есть вопросы к качеству услуг, то есть ну, на сегодняшний день там есть костяк, так скажем, работников, которые как бы готовы работать, они работают уже там давно, они готовы помочь но новым новому менеджменту для того, чтобы разобраться и как-то улучшить Венец, работу. — работу. Евгений руководителем вы не работали никогда, я так понимаю, да? Ну, на сегодняшний день не работал. А сколько там трудовой коллектив, вам известно примерно? По штату, согласно штатного расписания, 22,5 с половиной человек из штатных единиц. Но на сегодняшний день в штате не больше 10. То есть я Проводил мониторинг, я встречался с людьми, то есть люди на сегодняшний день готовы помочь в решении вопроса предоставления транспорта на паритетных началах, то есть на взаимовыгодных условиях. Сначала это касается хотя бы перевозок катафалка, также было предложение возобновить работу предприятия, как это было раньше, то есть... И хотя бы на, на первых порах брать в аренду, может быть, микроавтобус, потому что это тоже как бы, ну, если мы должны оказывать весь перечень услуг, то мы должны быть заинтересованы, чтобы как-то расширять свою, а свою деятельность. А вы не общались с теми субъектами хозяйственными, которые расширяют на сегодняшний день там деятельность эту на кладбище? Не общались? Mm -hmm. Все-таки вам, если, предположим, примется решение, вы будете руководителем, то вам-то надо было знакомиться с ними, с этими людьми. Вы с ними не общались вообще-то? Нет, я с ними не общался. Как бы я на это не имела по полномочий. Конфликт, Нет. конфликт возникнет потом. Mm -hmm. у вас? Ну, я не думаю, что будет конфликт. Ну, это все. Я вообще-то так понимаю, что встреча была предпринимателей и власти. Я думал, что это будет произведено после того как будет проведен конкурс будет определен э, человек который будет я как раз проводил эту встречу до того как проведен конкурс вернее определенным принято мое решение для того чтобы услышать мнение этих людей которые действуют на этом рынке и некоторые с 97 -го года некоторые из них. ну я понимаю я понимаю то есть что у меня нет соответствующего опыта ну в принципе, с чего-то начинать надо, поэтому я не вижу здесь ничего такого, чтобы мне помешало занять данную должность. Поэтому как бы я сейчас даже не рассматриваю, здесь не рассматривал варианта привлечения там бюджетных средств для погашения там задолженности этот. И рассчитывал на то, чтобы с силами предприятия и теми возможностями, которые будут предоставлены новому руководителю, как-то пробовать выводить это предприятие на рентабельность. Спасибо, что радует ваши амбиции. Мне нравится, что вы молодой человек инициативный. Я знаю ваше участие в СББ. Вот. Спасибо. Вы были первые, вы были самые смелые, поэтому за смелость вам большое спасибо. Алексей Андреевич, ну я yeah. знаю, что у вас образование высшее, два, по-моему, высших, да, работали так. в органах на руководящих, бабусях, я так понимаю. Так, да? точно. После дня посада начальник райвідділу П'ятых Ацького. А, у вас начали... Ага. Понятно. Я тут же в Давике работал, а потім в 2000 році. П'яти хатки. А сколько у вас колективів були, скільки починень було приймено? Ну тут вдає було небагато, тут було 12 чоловік. Вам, ви на російській мові розумієте мене? Так точно. Добре. Тоді можна спілкуватися з російською і українською, зрозумію. А в п'ятий хатках було 92 чоловіка ізначально. Ну, там воно колібало. Під 92 особи, да, так? Так. Угу. Да. Різні служби були, ну, ви ж понімаються, все, і оперативний потім, і участковий, ІВС, і паспортна служба. Всі служби були. Так, щодо працювання на цьому підприємстві, чому виникла у вас ідея працювання? Ідея виникла, якщо чесно сказати, ще діти навчаються, ще допомагати треба, а сьогодні ж на одну пенсію ж не проживеш. Це одна сторона. А друга сторона, вона ж видно. Як кажуть, зі сторони завжди відніше. Де воно робота йде, а де роботи немає. Ну, коли з'явилася така можливість із засобів і змін і так далі, я виявив бажання написати заяву. А як ви вважаєте, ви справитеся з тими особами, які зараз працюють, і де інколи недобросовісно виконують свої трудові обов'язки на кладовищах? Я думаю, буде. однозначно справлюсь. В ухованнях ваших попередніх посад, так? Думаю, що так. Да. Чому? Тому що, так, да, є нарікання. І покладовище є. І тут от, не була ж надана інформація, письмова по роботі даного підприємства в нашому місті. Так там, я не знаю, там вже немає ніяких доходів, як працює це підприємство. Там вже одні борги, і там суми немалі, якщо судячи з цієї інформації, як вона видала. Домовини не виготовляються, вінки не виготовляються, а рахунок вже чу, живе підприємство за рахунок міської ради такий. Навіщо uh -huh. ж тоді? Так щодо тих суб'єктів, які на кладовищах там працюють. Вам взагалі-то відомо, що там є інші суб'єкти, які на кладовищах працюють? Люди. <зв 'язок> да, а, ну, це, ну, так, ну опять таки інформація, от я телевізор дивлюся, то є да, Бердичевський виступав, що. Проводять захоронення і посторонні якби, особи. Ну, це в робочому режимі вже, не повинно бути. Якщо в місті є таке підприємство, яке відноситься підпорядкування міської ради, так воно повинно працювати. Ну, там суб'єкти можуть і законно працювати, які договір є укладені з цим підприємством, то вони мають право працювати. Mm. Як з ви будете... Спілкуватися, як вирішувати питання, Стільки ви ж будете конкурувати на цьому ринку, а як конечно. тоді будете вирішувати? Ну, от я речі. планую так, що якщо колектив, який на сьогоднішній є, на даному підприємстві, як він почне працювати, випускати свою продукцію, ага. тоді можна ж буде на декілька процентів нижче її ага. реалізовувати. Це одна сторона. Одна із сторін, якщо конкуренція, звісно, є в місті. Ну і максимум, звісно, треба прилажувати усі. Там треба починати все з нуля. Думаю, справлюсь, якщо буду призначений. А з чого б ви розпочали свою діяльність там, наприклад? Перші там, місяці роботи там. Колектив, наприклад, приходите, ви що далі робите. Ну, по-перше, треба глянути. Чим люди там займаються, який штат? ну штатка там, судячи за цією інформацією, що є 22 чоловіка. Що вони роблять там 22 чоловіка, якщо нічого не виготовляється. Хоча скорочення на сьогодні, це ж я розумію, все, це чи люди, судьби, батьки, діти і так далі. Тут треба починати з чого? Оп'я-таки я за виготовлення продукції. От раніше в ті часи, ми ж розуміємо, що можна було працювати, не працювати і щось отримати. Mm -hmm. А на сьогоднішній день так не виходить. Mm -hmm. І це вже і правильно. Щоб що то треба щось вложити. Це закон бізнесу сьогодні. А от що то ізначальний має бути якийсь стартовий бізнес. І отут виникає питання. Опять-таки прийдеться до кого звертатися за допомогою? До міської влади. А якщо немає копійки, не вложиш, ти ж нічого й не получиш. Або ж брати кредит. Третього його немає. От. А починати треба, звісно, з виготовлення своєї продукції. Я так розумію. Я виходив в інтернет, значить як виготовляються на сьогоднішній день пам'ятники. Тобто ви вже знайомилися діяльністю? Да, так, В Житомирській області там є, значить, є камінь, який випускають для виготовлення, ну і всі останні. Довольно суми по значенню по нашому городу значно менші. Але ж таки опять, доставка це ж, це ж не близько, транспорт. Тут я підсчитував, ну все рівно трошки виходить дешевше. Тому треба -то щось починати щось робити, а посадіть, ніхто ж нічого не дасть не принесе. Олександр, ви не будете заперечувати, щоб відеорепортаж, який ми зараз, він був на екрані. Не буде? Запереч... Абсолютно. Абсолютно. Поки що все, спасибо вам.